Приветствую, гетто-ящеры, блядь. Сегодня я вам расскажу, как забинтить на маус 5 свист. Ну, он большей части помогает потулить. Перед тем, как начать, нажимаем на клавишу F10, шестереночка, управление. По правому столбцу ищем свистеть. Биндим на удобную вам кнопку. Далее заходим в софт вашей мыши. У меня мышь от Razer. Мышь, 3 черточки. Выбираем маус 5. Конкретно всего. Функция клавиатуры, запись клавиш. Нажимаем клавишу, которую вы забинтили в игре. Сохраняем. Вот такой вот мини-гайдик у нас получился. Мы с вами свистим, пиздим и летим.